Барсик. Кс-кс. Что ты там забыл? Это не так легко, как кажется. Я нашел это выходные. Этим его прикрепили к палке. Почему я ступеню? Но режет лучше лезвия. А вот и клянут. Я видела несколько раз. 50 тысяч раз. Впечатляет, он дышал не так. Материал не относится, потому Скажи, Бальтазар, хорошо это смыло или нет? Снимать? Американские финансисты и инвестор Джон Сорос. Предыстория появления Черноморского. Основа Черноморского флота была заложена в базе Севастополя в 793 году. 783 году. Да что так плохо? Давай еще. Во! Вот все, молодец. Правильно, лапы помой. И морду помой. Все, молодец. Лапы помой еще.